Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. После этого, иншаллах, мы продолжаем наши уроки в Исламском университете Украины в онлайн-режиме. Мы дошли до истории целомудренных людей. Истории целомудренных людей. История сохранила для нас случаи из жизни людей, которые давно умерли, однако их истории полные уроков и назиданий, живы по сей день. То есть эти истории до сих пор между нами живы. То есть праведность остается между нами. Праведность, мы из него берем пример. Также нечестивых людей, грешников, преступников, их истории для нас предупреждением. Для нас предупреждением от обитателей ада. Эти люди, праведники, которые побороли свою страсть ради Аллаха, и Всевышний увековечил их память, и их истории широко известны сегодня. Пророк Юсуф, алейхиссалату вассалам, благородный пророк Аллаха Юсуф, мир ему, подвергся едва ли не самому сильному искушению, которое только может возникнуть между мужчиной и женщиной. Эта женщина была королева, богатая, знатная женщина, королева, красивая. Однако пророк Юсуф отказался. В доме знатного вельможи ему предложили совершить прелюбодеяние. Он был рабом. Выйти из рабства он может еще, если подчиниться своей госпоже. Однако пророк Юсуф, алейхиссалату вассалам, не решился на эту грязь. Открыв перед ним все двери, устранив все препятствия на его пути, Всевышний Аллах сказал в своей книге о пророке Юсуфе: женщина в доме, в котором он жил, стала соблазнять его, заперла двери и сказала: иди ко мне. Он сказал: упаси Аллах, ведь он мой господин, обеспечивший мне прекрасную жизнь. Поистине справедливые не преуспеют, сказал такой пророк. Он сказал: упаси Аллах, ведь он мой господин, обеспечивший мне прекрасную жизнь. Поистине справедливые не преуспеют. Этого понимал пророк Юсуф, алейхиссалам. Сура Юсуф, это 12 сура в Коране, 23 аяте говорится об этом. Однако этим делом не закончилось. Женщина предложила добиваться своего, и он устремился к двери. Побежав от нее, и она схватила его сзади за рубаху и порвала ее. Как раз в это время появился вельможа, муж этой женщины, и она оклеветала пророка Юсуфа, алейхиссалам, заявив, что он это домогался ее, и следует бросить в темницу за это. То есть она обвинила пророка Юсуфа, алейхиссалату вассалам, заявив, что это он домогался ее, и его следует бросить в темницу за это. Она оклеветала пророка. И так сколько клевещут таким образом на праведников. А позже она предложила ему сделку. Она избавит его от темницы, сказала она. Представляете, еще она хочет свою страсть, как говорится, да, слушается своей страсти. А позже она предложила ему сделку. Она избавит его от темницы, если он совершит с ней прелюбодеяние. Валь-язу билля. Сколько сегодня таких, как говорится, слабых людей поддались бы таким уловкам. И сколько сегодня поддаются, якобы спасая себя и своих близких, готовы убивать других невинных людей. И он отказался, и его бросили в темницу, и он терпеливо переносил выпавшие на его долю страдания. То есть его посадили за то, что он не сделал с ней прелюбодеяние. Она сказала: я тебе вытащу, если ты согласишься со мной сделать прелюбодеяние. Оклеветала, еще посадила, строила свои козни. И так дальше. Он отказался, его бросили в темницу, и он терпеливо переносил выпавшие на его долю страдания. Но главное, он не позволил запретной страсти взять верх над собой. Ознакомившись с этой историей,
Каждый понимает, что у пророка Аллаха Юсуфа, алейхиссалату вассалам, были все возможности совершить прелюбодеяние. Он был холостым, а холостому мужчине некуда направить свою страсть. И он был чужестранцем, чужестранец, также, чтобы укрепиться, как некоторые, когда едут в другие страны, там, где не мусульмане живут, якобы там получить прописку, видно жительство, делают прелюбодеяние. Живет и так, будучи прелюбодеем. И он был чужестранцем, пророк Юсуф, алейхиссалату вассалам, и не согласился этому. Чужестранцем там, в Египте, чужестранец обычно не стыдится того, чего стыдится коренной житель, чтобы его не узнали. И он боится позора, будучи чужим в этом городе. Женщина была знатной и красивой, он был ее слугой и обязан был подчиняться ей и выполнять все ее распоряжения. А он, однако, слушался. Не слушался он греховным, как некоторые сегодня слушаются своих господ, своих, как говорится, правителей или министров, слушаются их греховности. А пророк Юсуф, алейхиссалату вассалам, дал урок, что нельзя слушаться ни свою госпожу, ни своего господина, ни правителя в подчинении. Им нельзя делать, ослушиваясь Аллаха. Пророк Юсуф дал нам урок. Он сам был израильского народа, праведник, пророк был. Когда он входил в дом, это ни у кого не вызвало никаких подозрений, и он мог входить, когда хотел. Это был слуга у нее. И мужа этой женщины не было дома. Он не сказал: я воспользуюсь случаем, как некоторые сегодня невежественные люди пользуются случаем. И якобы, да, они потом чистые выходят. Да, и муж не относился к числу ревнивых. И муж тоже не был ревнивый. Узнав о происшедшем, он не принял никаких мер, а только велел Юсуфу забыть о том, что произошло, о жене попросить прощения. Субханаллах. О жене чего? Попросить прощения. Она сама приглашала его этим. Она сломала все психологические барьеры между ними. Она устранила все препятствия на их пути. Она сама преследовала его и даже угрожала ему тюрьмой, если он не согласится совершить с ней прелюбодеяние. Это сегодняшним молодым людям, касаемо именно сегодня наступает уже лето. Лето наступает, весна наступает. И так грязь распространяется. Из-за этой грязи бывает кризис, болезни бывает. И Аллах наказывает народ там, где идет прелюбодеяние. Там, где распространяется прелюбодеяние, Аллах наказывает народ общими болезнями, общим наказанием за этих прелюбодеев. И эта женщина, если он не согласится совершить с ней прелюбодеяние, а он был очень красивым парнем, и она прибегла к женским казням. Эта женщина-королева, знатная, богатая, но все напрасно. Он проявил терпение и стойкость. Видите, где люди имана? Сегодня касается нас тоже люди имана, чтобы, как пророк Юсуф, алейхиссалату вассалам, мы проявили стойкость, чтобы нас не ломали ни разных видов страстей. Как посланник Аллаха сказал, саллаллаху алейхи ва саллям, в хадисе: «Фаинна ауля фитнатин фи бани Исраиль кан финса». Первое искушение в израильтянах было насчет женщин. «Фаттаку дунья, фаттаку ниса», сказал посланник, саллаллаху алейхи ва саллям, бойтесь этого мира и бойтесь женщин. Поистине искушение женщин, оно сильно является. То есть избегать нужно искушений дуньи и также женщин. Но все напрасно. Он проявил терпение и стойкость. О Аллах, дай нам стойкости. И обратился за защитой к своему Господу, Аллаху, и покровителю обратился он. Посмотрите, как он сопротивлялся позывам собственной души. И Всевышний Аллах даровал ему за это высокую почетную степень. И он избрал его и сделал его одним из искренних, творящих добро. Пророка Юсуфа Аллах сделал. Почему он оставил харам? Он был доволен предписанным Аллахом Субхану ва Тааля. То, что его бросили в колодец, хотели его убить, продали его в рабство. Он был доволен Аллахом, его предписанием. То, что Аллах ему предписал, пророк Юсуф, алейхиссалату вассалам, был доволен. И он, будучи покорный Аллаху, продолжал свою жизнь праведным образом.
праведным, правильным. Его продали, рабом еще продали. Свободный человек, сын пророка, и пророк он сам является. Сын пророка, и он сам является пророком. Но пророк Юсуф из-за того, что попало на его долю испытание, что его братья хотели убить, его братья из-за зависти, израильтяне они были сами народа Израиля, они были израильтяне, сыны Якуба, 12 сыновей их было. Братья собрались и кинули пророка Юсуфа, алейхиссалату вассалам, колодить из-за зависти, хотели избавиться от него, а потом его продают еще, те, кто его нашли в колодце, продают его в Египет. И потом еще это, на его голову свалилась эта женщина, которую продали, его продали в рабство, продали этой женщине, египтянке, богатой женщине. И после он был слугой в этой дворце, у этой богатой, знатной женщине, королеве, Имратуль Азиз. И она хотела его, как говорится, соблазнить, и после, как говорится, прелюбодеяния хотела с ним. И пророк Юсуф отказался от грязной женщины. И ему тюрьма была милее, чем прелюбодеяние. А сегодня люди страстей, низкие люди, ушлые люди, низкие люди бегают за своими страстями, бегают за женщинами. Как они себя ведут? А еще самые презренные женщины, быть может, в обществе эти женщины. Сами они презренные, и женщины тоже презренные в обществе. Из-за них болезнь распространяется, из-за них голод начинается в стране, потому что посланник Аллаха сообщает нам, из-за массовой прелюбодеяния, когда много распространяется, что бывает? Каждый думает, только он один это делает, а сколько это перечисляется у Аллаха Субхану ва Тааля. Люди страдают болезнями, невинные люди даже. Невинные люди страдают болезнями, потом голодом, экономической проблемой страдают люди. И также дождя не бывает, потому что нету справедливости в этой стране, имеется в виду там, где распространяется эта грязь. Низкие люди за низкими женщинами бегают. Низкие люди бегают харамным путем за низкими женщинами. Итак, пророк Юсуф дает пример, как нужно проявлять терпение. Он убегает от этого, он презирает это, он убегает от этого. И он прибегает к Аллаху. И он был искренним рабом Аллаха. И Всевышний Аллах даровал ему за это высокую почетную степень. Посмотрите, как он сопротивляется позывам собственной души. И Всевышний Аллах даровал ему за это высокую почетную степень, потому что он был терпеливым, проявлял терпение в предопределении Аллаха, в приказах Аллаха, в запретах Аллаха проявлял терпение. И он избрал его и сделал его одним из искренне творящих добро. Добро является оставить харам. Если ты оставишь харам, харамное окружение, если ты оставляешь, харамных друзей ты оставляешь, харамное окружение, если ты оставляешь, выбираешь только хороших друзей, хорошие места только ты ходишь, плохие места ты оставляешь. И он избрал его и сделал его одним из искренне творящих добро. Почему Юсуф, мир ему, проявлял терпение, и что помогло ему в этом? Страх перед Всевышним Аллахом. Если у вас нет страха, то перевоспитайте себя. Научитесь бояться Аллаха. Научитесь страхом перед Аллахом. Если у вас не будет страха перед Аллахом, вы потеряете и себя, и свою жизнь. Пожизненно вы будете несчастные. Пожизненно будет ваша жизнь еще в будущем, будет несчастная. То есть, если вы потеряете Аллаха, и страх перед Аллахом, если вы потеряете, тогда что? В этом жизни будет беда. И в будущей, вечной жизни будет пожизненный страх, беда будет. Помощь от Аллаха второе теперь. И его содействие и поддержка. Помощь от Аллаха и его содействие и поддержка. Всевышний Аллах сказал, она возжелала его, и он возжелал бы ее, если бы не увидел знамение своего Господа. Так мы отвратили от него зло и мерзость. Он прибегал к Аллаху за защитой. Он боялся прелюбодеяния, боялся грязных женщин. Работа – это работа, он слуга. Куда ему деться? Она хотела его соблазнить. Поистине он был из числа наших избранных или искренних рабов. Сура Юсуфе приводится, это 4 аяте. Слово Всевышнего, так мы отвратили от него зло и мерзость, более точно передает смысл, нежели слова, так мы отвратили от него, то есть
отвратили его от зла и мерзости. Аллах помог. Проси у Аллаха благополучия, защиты, целомудрия проси у Аллаха, чтобы вы не были замешаны этой мерзостью. Аят указывает на то, что Всевышний Аллах отвратил, убрал от Юсуфа зло и мерзость. Так, что даже если бы он захотел совершить их, он бы не смог, потому что их просто не было. Третье теперь. Отдаление от того, что ведет к ослушанию Аллаха. Он не просто сказал: поистине я боюсь Аллаха, Господа миров, и остался сидеть дома. Он так не делал. Он принес эти слова и побежал прочь от соблазняющей его женщины. То есть он произнес эти слова и побежал. Причины надо делать. Отдаляться нужно от плохих. Отдаляться от грязных женщин нужно, чтобы себя беречь. Пророк Юсуф, алейхиссалату вассалям, как мы сказали, сын Якуба, побежал прочь от соблазняющей его женщины, желая покинуть дом. Уход с места искушения помогает спастись от запретной страсти. Если не отдаляетесь от места искушения, тогда не поможет вам Аллах. Уход с места искушения помогает спастись от запретной страсти. Оставаться возле источника искушения значит поощрять себя и побуждать к запретному. Значит что? Оставаться возле источника искушения значит поощрять себя и побуждать к запретному. Поэтому, не колеблясь, беги прочь от мест, в которых совершается запретное. Там, где оголенные женщины, харамные женщины, спортзал, не спортзал, в разных местах, отдаляйтесь. И женщины должны отдаляться, и мужчины должны отдаляться, чтобы завтра не было приключений хуже, чтобы не было мерзости не было. Четвертое. Обращение к Аллаху с мольбой о помощи и защите. Он сказал: Господи, темница милее мне. Темница, тюрьма для пророка Юсуфа, алейхиссалату вассалям, милее, чем эта грязь, эта мерзость с этой женщиной. Чем-то, к чему меня призывает королева, богатая, знатная, призывает к мерзости. Но пророк Юсуф отказался. Если ты не отвратишь от меня их козни, этой женщине, то я уступлю им и окажусь в числе невежд. Видите, если не будет помощь Аллаха, а помощь Аллаха не будет, если ты сам приближаешься, бежишь туда. Если ты не отвратишь от меня их козни, то я уступлю им и окажусь в числе невежд. Сура Юсуф, 12 сура, 33 аят. 5. Он был праведным и богобоязненным. Всевышний Аллах сказал: поистине он был из числа наших искренних рабов. Сура Юсуф, 34 аят. 6 теперь. Он предпочел страдание мирскому поступку. Страдание. Страдание. Тюрьма – это не дом, это не квартира, чтобы дома сидеть. А тюрьма для пророка Юсуфа, алейхиссалату вассалям, любимый, как сегодня некоторые женщины говорят, или некоторые мужчины говорят: меня заточили, дома посадили, не дают выходить. Не дают выходить, потому что мерзость на улице распространяется, грязь на улице распространяется. Не туда ты ходишь, не с тем ты ходишь. И он сказал: Господи, пророк Юсуф сказал: темница милее мне, чем то, к чему меня призывают. Сура Юсуф, 33 аят. Поистине в этой истории много полезного, и мусульманин, особенно молодой человек, должен извлечь из нее эти уроки и воспринять ее как назидание для себя. А это темница была. Обычная не тюрьма европейская или другие тюрьмы. Нет, это темница. И с этой историей следует знакомиться не с любопытства, а ради того, чтобы научиться полезному. И называется тюрьма для мусульман. Когда мусульман сажают в тюрьму, мусульмане должны сделать из своей тюрьмы школы пророка Юсуфа, алейхиссалату вассалям. Где бы его ни посадили мусульманина, богобоязненного, он должен вокруг себя сделать из тюрьмы школу пророка Юсуфа, алейхиссалату вассалям. Не забудьте, делайте школу. История Джурейджа. Джурейдж был такой праведник был. Абу Гурейра, ради Аллаху анху, передает, что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал:
жил среди израильтян человек по имени Джурейдж. У него было, как говорится, типа подвального помещения, там, где он сделал себе место поклонения. Однажды, когда он совершал молитву в этом месте, к нему пришла его мать и стала звать его. Он же сказал: Джурейдж, Джурейдж, зовет же мать обычно своего сына, или отец, или мать обычно зовет, если дети не отвечают на зов отца или матери, смотрите, какое последствие будет пожизненное. Смотрите, праведнику, который поклоняется Аллаху только одному, израильтянину, когда тот не ответил на зов своего родителя, будь это мать или отец, тут приводится рассказ про мать, когда мать звала его, он не ответил. Это был сунна намаз, не фард намаз. Хорошо? Сунна, желательно. Однажды, когда он совершал молитву, к нему пришла его мать и стала звать его. Он же сказал себе: ответите или продолжит молиться. После чего продолжил молиться, не ответив ей. Тогда она воскликнула: о Аллах, не дай ему умереть, сыну своему. Смотрите, молитву родителей. О Аллах, не дай ему умереть, пока не покажешь ему лица блудниц. А спустя некоторое время, когда Джурейдж находился в своем уединенном жилище, место поклонения, к нему пришла одна женщина, заговорила с ним, предлагая ему себя. Однако он отказался. После этого она пришла к какому-то пастуху и позволила ему овладеть собой. А когда родила мальчика, сказала: он от Джурейджа. Она оклеветала этого праведника, сказав, что ребенок родился от Джурейджа. И люди пришли к нему, разрушили его жилище, выгнали его оттуда и принялись поносить его, этого Джурейджа, праведник, который молится одному Аллаху, за то, что за один зов не ответил. И мать сделала дуа против него. Что она сказала? О Аллах, не дай ему умереть, пока не покажешь ему лица блудниц. Дальше, после этого, она пришла к какому-то пастуху, это прелюбодейка, и позволила ему овладеть собой. В конце он, от Джурейджа она сказала, оклеветала, людям сказала. И люди пришли к нему, разрушили его жилище, выгнали его оттуда и принялись поносить его. Тогда он совершил омовение, помолился, а потом подошел к ребенку и спросил, помолился, попросил этого ребенка. Спросил он теперь этого ребенка. Ребенок маленький, новорожденный ребенок. Из 4 детей, кто заговорил, будучи младенцами, в пеленках, как говорится. Пророк Иса тоже заговорил. Итак, этот ребенок тоже заговорил. Когда оклеветали Марию, мать пророка Иса, алейхиссалату вассалам, он тоже заговорил. Чудо это было Аллаха. Это тоже чудо Джурейджа, праведника. Праведник, он не виновен в прелюбодеянии, однако он виновен за то, что он не ответил матери. Тогда он совершил омовение, помолился, а потом подошел к ребенку и спросил: кто твой отец, сказал Джурейдж. А мальчик, ребенок, ответил: пастух. Кто твой отец? О мальчик, спросил Джурейдж. Ребенок ответил: пастух. Пастух прелюбодей, но не Джурейдж. Хадис Бухари Муслима приводится. Достоверный хадис. Посмотрите, Всевышний Аллах наделил этого ребенка способностью говорить. Почтил и возвысил Джурейджа, который отказался от этой женщины из страха пред Аллахом, при том, что у него были все возможности овладеть ею. Этот Джурейдж отказался от харама с этой женщиной, однако он предпочел сунну над фардом. Сунну над фардом. Сунна что? Сунна молиться. Фард слушаться родителей. Это касается некоторых братьев, которые предпочитают сунну над фардом. Или фардуль айн оставляя, делают фардуль кифая. История Ар-Раби'а ибн Хусайма. Его соплеменники пообещали одной очень красивой женщине 1000 дирхамов. В случае это серебряные монеты, если ей удастся соблазнить Раби'а.
Из-за этого можно сделать вывод о том, что среди шайтанов из числа людей есть такие, которые готовы тратить свои средства ради того, чтобы портить праведных людей. Строить козни, призыву и бороться с религией. Строить козни, призыву и бороться с религией. Женщина надела свои лучшие одежды, умастилась своими лучшими благовониями и стала поджидать его. Выходя из мечети, он увидел ее, и увиденное поразило его. Она же подошла к нему с открытым лицом. Рабия сказал, то есть ей: а что было бы, если бы горячка охватила твое тело, изменила бы цвет и красоту, которую я вижу, он сказал Рабия. А что было бы, если бы спустился ангел смерти и скрыл бы твою ярменную вену, то есть эту вену? А что было бы, если бы Мункар и Накир подвергли тебя допросу? И она вскрикнула и упала без чувств. Испугалась эта женщина, которая соблазняла этого праведника. После этого она поклонялась Господу так, что в день своей смерти она была похожа на обгоревший пень. Сифату Софва называется книга Ибн Джаузи в этой книге. История Ас-Сарры ибн Динара приводится также. Когда Ас-Сарра остановился в одном селении по пути в Египет, среди местных жителей оказалась очень красивая женщина, красота которой пленила людей. Узнав о нем, эта женщина сказала: «Я непременно обворожу его». И она вошла в дом, открывшись и показывая свою красоту. И он спросил: «Что тебе нужно?» Она ответила: «Желаешь ли мягкой постели и приятной жизни?» Он сказал ответ: «Сколько ослушников получили от них наслаждение, а после смерти забыли о них и вкусили страдания. Ушло наслаждение ослушания, навсегда ушло, и осталось им лишь последствия их ослушания. Последствия греха остается. Позор при том, что Аллах все слышит и видит. Рабу, который на виду у Аллаха, грехи совершает». История Абу Бакра аль-Мискин. Абу Бакр Мискин, я в хутбате также рассказывал об этом. Ибн Джаузи рассказывает, Абу Бакр Мискин был. Однажды спросили у этого Абу Бакра Мискина: «Поистине мы постоянно ощущаем исходящий от тебя запах мускуса, благовоний. В чем причина этого?» Они спросили его. Он ответил: «Клянусь Аллахом, я уже несколько лет не пользуюсь мускусом», сказал он. «А причина этого вот в чем», рассказал он. «Одна женщина обманом заманила меня в свой дом и заперла за мной дверь, после чего стала соблазнять меня. Делать было нечего. И я сказал ей, что мне нужно справить нужду свою. И она велела своей служанке проводить меня в отхожее место, в туалет. И она проводила меня. Зайдя в отхожее место, я взял кал, выпачкался им с ног до головы, себя обмазал, говорит, и в таком виде вернулся к ней, этой женщине. Она растерялась и велела вывести меня быстро. И я ушел и вымылся, чтобы не сделать прелюбодеяний, избежать харамных женщин. И я ушел и вымылся. И той же ночью я увидел во сне кого-то, кто сказал мне во сне: «Ты сделал то, чего не сделал никто до тебя. И я сделаю благим исходящий от тебя запах в этом мире и в мире вечном». В этом мире и в мире вечном. И я встал утром и обнаружил, что от меня исходит запах мускуса. Я Аллах. И это продолжается по сей день. Поэтому у него запах по сей день. То есть сегодня те, кто женщины, красятся, надушатся и еще себя выставляют, эти женщины, на показ, будь это в Инстаграме, в Фейсбуке, выставляют себя на показ, совращая себя, женщин, мужчин, общество губя. Что они делают? Они губят всех. Они соблазняя, губят всех подряд. И что получается?
она должна была вести себя, как этот Абу-Бакр Мискин. Если она разумная, честная, целомудренная женщина, она, когда выходит из дома, не должна она краситься, не должна она душиться, она не должна соблазнять. И это Мискин, Абу-Бакр Мискин, пример и для мужчин, и для женщин, чтобы не попали в эти сети. Готов был Абу-Бакр Мискин намазать себя грязью, чтобы не соблазнять. Грязью, калом, валь-язу билля. Да, но то, что он сделал, это меньше наджаса же это, чем, как говорится, прелюбодеяние. История одной женщины, следующей, иншалла, расскажем на следующем уроке. Это сейчас можно докончить. История погрешших в муте страстей, об этом расскажем на следующем. История одной женщины, однажды, когда Умар бин Хаттаб, ради Аллаху анху, ходил между домами мусульман, заботясь об их делах и желая узнать, не нуждаются ли они в чем-нибудь, он услышал, как одна женщина говорит: «Длинна эта ночь и темна, только мне не до сна. Нет рядом любимого, с которым играл бы я. И если бы не тот, чей трон над небесами». Вы видите, эта женщина что говорит? И если бы не тот Аллах, она говорит, чей трон над небесами, края постели этой заплясали бы. То есть края постели этой заплясали бы. То есть она хотела бы, как говорится, удовольствие свои исполнить. Утром Умар, ради Аллаху анху, послал к ней спросить: «Ты ли произнесла такие-то слова?» Она ответила: «Да». Он спросил: «А почему?» Она ответила: «Моего мужа отправили далекие военные походы. Она нуждалась в муже рядом». После этого Умар, ради Аллаху анху, спросил свою дочь Хафсу. Дочь спросил: «Сколько способна женщина вытерпеть без мужа?» Они шли фарду кифая, джихад, фи сабилилля. После этого Умар отправлял, то есть он спросил свою дочку, сколько способна жена вытерпеть без мужа. Она ответила: 6 месяцев. Говорится 4. После этого Умар отправлял солдат в походы не дольше, чем на 6 месяцев. 6 месяцев, не дольше. Умар отправлял солдат в походы не дольше, чем на 6 месяцев. Абдур-Раззак и Байхаки передает это в своих книгах. То есть 6 месяцев это максимально. Нужно вернуть женщинам свои мужья, чтобы не соблазняли женщин, чтобы у них не было соблазнов. На этом мы остановимся. История погрешших о муте страстей. Об этом мы расскажем на следующем уроке. Если есть вопросы, спрашивайте. Пусть просим Аллаха Субхану ва Тааля Его красивыми именами и атрибутами, чтобы Аллах нас оберегал от страстей запретных, чтобы Аллах нас оберегал от грязных женщин и мужчин. Аллахума амин.